Ну, во-первых, скривбас с, с победой. А по поводу причины, тяжело анализировать, мы только закончили, знаете, ну, я с игры, поэтому мне тяжело что-либо сказать, какие у нас ошибки, какие у нас э, позитивные моменты. Нужно как-то проводить анализ, и только тогда можно что-то сказать. Ну, первую половину почему-то как будто мы раскачивались. Потом ребята молодцы, мы сумели переломить ход, серьезный отрезок отыграли достойно. И не хватило немножко в конце организации выведения правильных людей на атаку. Ну и непонятные совсем были трехочковые вместе с техническим. Моя ошибка. Но я не знал, что даю технический оказывается. за то, что ты говоришь, посмотри, как ставят заслон. Буду делать выводы. Мне кажется, это был криминальный момент игры. Пропустили три очка, еще и один штрафной, по-моему, попал в Глебов. Плюс 4 нам привозят при игре, 2-3 очка, 2-3 очка была разница буквально. То есть, я думаю, это нас в конце концов все равно сломило. Есть вопросы у кого-то? Друзья, ну, мы расстались с Появился мягко, я сегодня ничем не впечатлил, чтобы не сказать, что Ну, делаем, что можем. Матикевич не появился, Матикевич исчез. Я считаю, что это неприличный поступок. Исчезать просто после игры, ничего не объяснил. Но это его право по-мужски, говорится. Человек должен был подойти и объясниться. Ну, а Фурса взяли на просмотр четыре э -э, игры. Также у нас на просмотре находится Миша Галенко. То есть выкручиваются ситуации, как есть. Пустозвонов тоже покинул команду. Все-таки основная убойная сила была. Будем привлекать игроков еще искать. Ну, пока тем, что есть, могли и сегодня вытащить игру все-таки. чуть не хватило класса, мастерства, может быть, если так можно сказать. мне кажется, что в концовке чуть-чуть бы взяли бы на себя инициативу там, хотя бы обострили, был бы сброс, была бы хотя бы грамотная атака. да, я не хочу ну, мы посмотрим их сначала. Вот завтра еще важнее игра. Ребята очень устали. Надо скамейка там. Тоже грамотная команда, которая все видит, все смотрит. У них гораздо больше времени было. Они играли турниры. У нас с тем, с тем что у нас есть, еще достойно выступили сегодня, я считаю. Крибас удивился Ну, Крибас не удивил, потому что были просмотрены видео. Грамотная команда ищет дырки в обороне. У нас их было много сегодня. Удивили организации, так в принципе, посредственные опытные игроки просто. Не хватает у нас такой же немножко силы. Подседает Дроздов, подседает Артем. А потом вдруг, казалось бы, все устали, тут сели на ноги, во второй половине выкатали игру. Это удивительно. Это значит, надо просыпаться раньше, говорится. Не можем при публике, по такой нас поддерживали до конца, мы не можем их подводить. Да, поздравляю всех с победой, команду, тренер, руководство, болельщиков наших. Э, настраивались на эту игру, работали, готовились, разбирали комбинации, то есть серьезно подошли к этой игре. Э, многое получилось, но что-то не получилось. Там может временная потеря концентрации. Дали забить легкие мячи, и что и привело к такому сокращению счета. Ну, ничего, хорошо, сегодня выиграли. Завтра а следующая игра, настраиваемся на завтра. Присоединяюсь к Максиму, хочу поздравить болельщиков, как, на удивление их много было в Киеве сегодня, очень приятно играть, когда тебя на выезде поддерживают. Хочу поздравить ребят с победой, она тяжелая, она может быть не до конца выразительная, не так, как мы хотели бы, но победа есть победа, ошибки будем корректировать. К сожалению, сегодня очень плохо нам помогла вторая пятерка, все ребята, которые пробовали свои силы в той или иной мере, начинали ошибаться. И когда э, разница в счете сокращалась, я, к сожалению, не мог сегодня на них рассчитывать в полном объеме. И очень рассчитываю, что завтра ребята на игре с «Инфизом» себя проявят. Я имею в виду вторую пятерку. А так, игра боевая, игра интересная. Я думаю, что зрителям понравилось. Есть вопросы? Я так не считаю.